У отца мерцательную аритмию диагностировали сердцем, сердце сосуда. И он, когда спал, он храпел. Ну, такой храп, даже не храп, а какой-то вот, ну, связанный с сердцем. Я читал, интересовался этими моментами. И вот как раз был характерный такой храп ночной. Он исчез. Его нет больше храпа этого. При этом ему доктор прописывал какие-то таблетки, но он особо их не пил. В основном синтезит. То есть посторонние какие-то там препараты он не принимал. Тогда не принимал он еще таблеток. А синтезит принимал. И я заметил, что он лучше спать стал. То есть спокойней, лучше, без храпа. Вот. Маму перестала мучить простуда. Также перестал мучить герпес, вирус герпеса. Он тоже практически исчез.